сделать комментарий, потому что было плохо слышно. Пожалуйста, в следующий раз кто-нибудь принесите микрофон, пожалуйста. Кто меня не слышал? Все слышали. Все слышали. Все слышали. Все равно я прокомментирую. Ради бога. Маску, маску. Для ушей аппараты придержи. Нет, зачем тебе маска? Сейчас надену. Вверх. Понимаешь? Дело в том, Да. что в Москве в главной библиотеке России содержится 8 рисунков Марины Цветаевой. И цветаеведение считает, что их нету. И за 60 лет ни одного слова в России не опубликовали по этому поводу. И мы с Мариной боремся за то, что они хотя бы что-нибудь сказали по этому поводу. Поэтому она свой юбилей начала с того, а там присутствовал директор и все. Поэтому я, значит, хочу прокомментировать то, что она прозысленно сказала. Да. Это в самом конце. Да. Но не это. Вот, после. Да, она что-то все Вот, добавляет, после, добавляет. Я шучу, я прозысленно все ясно. Да. Она хорошо сказала, какое вы имеете право, она говорит. Только она сказала. Она тут что-то добавила, я не узнал некоторые места. Она все расширяет это эссе. Итак, она сказала, первая женщина, Марина Ивановна тоже сказала, какое право вы утверждать, что Марина Цветаева не могла это нарисовать. Они прямо говорят, она поэт и нарисовать не могла. Все у нее братья, сестры, родители, все рисовали, а гениальная Марина Цветаева нарисовать не могла. Все, спасибо.